Юний Коля Должиков співає з п'яти років, а з 13 вже заробляє співами на хліб. У рідній Вінниці про обдарованого хлопчика пишуть газети, знімають сюжети для телепрограм. Позапрошним літом я їздив в лагерь Артек, де я зайняв там гран-при по хореографії. Наступним літом я виграла опять таки этот фестиваль, только уже вже в номінації Вокал. Але мама Колі жодного разу не приходила на виступ сина. Вона покинула його одразу після народження. Я самі зв'язок ну, как посторонний человек просто. Мамою Коля називає свою бабусю. Саме вона помітила таланту хлопчика і привела його на сцену. Колька підійшов і каже, а можна я тебе буду називати мамою? Ну, можна. Я старша мама. Вона дійсно той чоловік, який достойний, щоб його називали мамою. В ночной тишине ты пела песни мне и улыбался я тебе во сне. Ночные облака качали на руках и вдали несла с времени река. за четыре голоса. Минимум три надо. Поселиться, и я отвержу, вернусь. В те детские года. Сложно было воспитывать его самой. У нас дружная семья, помогали все. Мама, я без тебя. Встречаю, мама. Хожу и поезда встречаю, мама. Как грустно мне без теплых рук твоих. Вы слышите так? Понимаете почему? Душа, душа пела. Пойдем обнимем его, что ли. Можно я так сделаю сейчас? Ничего неприлично. Мне вот так захотелось. Итак, давай знакомиться. Николай Должников, да. Украина, город Венеция. Мужчина, что вы скажете? Очень красивый вокал. Чувствуется, что, что голос все равно еще пока что м, себя обретает ну, до конца. Год, год, два. Но, тем не менее, потенциал да, потрясающий. Очень души. Спасибо большое. Тебя что-то сдерживало, Тимати, сначала, но под конец ты уже... Ну, во-первых, песня, вот сама тема, вот песня про маму, она... Такая Сильная. Не проникновенная. Не У меня очень близкие отношения с мамой. Я слушаю эту песню. Я свою маму вспомнил. Правильно, я свою маму. Мамуля, я тебя люблю. Вы очень юны, но вы действительно были настолько трогательны, искренни. И держались очень по-юношески, мужественно. И на это было приятно смотреть. А уж когда я вас услышала... У него да, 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 да. Он так переживал. Анна Седокова что-то остановила. Очевидно, она не почувствовала некой мужской энергии. Я не проголосовала только по одной простой причине, потому что считаю, что он еще слишком чист и юн для того, чтобы попадать в этот, ну, реальный ад. Он сюда так пришел? Ад. Для чего? Почему Во ад? Во потому что это ад. Мне кажется, э, человек пришел не в ад, а человек пришел заниматься музыкой. У него есть к этому дар, талант. Прийти к Константину, это, это, это да прийти в рай, это постучаться я в рай. В рай вот я о том, это что открыть двери дверь, а дверь. в счастливый мир. Конечно, о каком маде мы говорим. Я хочу, к Меладзе, я хочу участвовать, я хочу быть на сцене. Я с детства мечтаю, я работаю, и это моя цель. Я считаю, что детям не место в шоу бизнесе Never mind, don't find someone like you. I wish nothing but the best for you. Do don't forget me. I beg I remember when you said sometimes it's lost to low, but sometimes it hurts to stay. тебе 15 лет. Я думаю, что вот сейчас да, Константин смотрит на тебя. Честно говоря, мне сложно представить, о чем он думает, но тем не менее. Вердикт. Дело касается вашей жизни и судьбы. Я не юрист, но я четко знаю, что с 15-летним Человеком подписывать контракт да, 9, нельзя. Нельзя, да. нельзя. Можно подписать с его родителями. Насколько я знаю, родителей у вас нет. Есть бабушка. Есть бабушка. 16 лет вам исполнится не скоро очень. Пока вы разговаривали, я реально думал мучительно что мне делать. Сейчас отведу. Пойдемте. И как с вами быть, и как быть с такими ребятами, как вы? Я не могу. Бежим, потому что мы можем не успеть. Бегом. Ой, Боже. Работать с людьми несовершеннолетними. И с людьми, с которыми я не могу подписать контракт. А. <клев> Бабушка Бегун, которая имеет право официально подписывать документы. Мы еле успели. Бабушка, по-моему, еще мастер спорта по бегу. Дивиться далее. <клев> Философский рок от талановитого сантехника Паби, і що й пишете пісні Володимир Пресняков знаходить свого ідеального учасника гурту? Я впервижу парня, яким я шовби в розвідку. Феноменальний талант знайдений в інтернеті. І найголовніше, який вердикт продюсера почує юний Микола Должиков? Как вас зовут? Оксана Владимировна. Чтобы вы все понимали, сейчас была песня, посвященная маме. Эта песня была посвящена этой прекрасной женщине. Оксана Владимировна, вы понимаете, вы же не сможете с ним быть рядом. Вы он знаете, вообще готов к самостоятельной жизни? Это его выбор, он сам сюда рвался, он сюда захотел. И значит, надо только оформиться юридически правильно. Я прошу прислушаться к словам и все-таки сказать ваш вердикт. Этот молодой человек заслужил то, что он проходит во второй круг. Спасибо большое. Ти не стая тебе снота. Ще такий копис на сцені. Такий большой зал. Щасливий, Просто щасливий. <вес> Талановитий українець став наймолодшим учасником, який пройшов до другого туру. Залишилось 39 місць.